Представьте себе самый крошечный городок у подножия гор. Самые узкие улицы внутри старинной крепости. До крыш можно дотронуться рукой буквально. Самые открыточные виды с высоты птичьего полета. Самый внезапный дождь. Кажется, так выглядит рай. И у него есть вполне реальный физический адрес. Бока-Которская бухта, Монтенегро. В этом выпуске мы намерены объехать этот залив вдоль и поперек. Друзья, привет! Вы на моем канале Маршруты. Меня зовут Женя. И сегодня мы колесим по Бококотерскому заливу. Будем исследовать его самые красивые городки и показывать вам. Присоединяйтесь. глубокая бухта, сердце Черногории, а заодно и самая крупная бухта на всем Адриатическом море. Проехаться по ее извилистому побережью – must do для каждого туриста. В идеале этот процесс занимает несколько дней, но у нас всего один день. Потому что машина в аренде. Ух, насыщенный будет денек. Вы прибыли к месту назначения. Вот только сначала нужно найти, где припарковать коня. Даже в низкий сезон машин в Черногории больше, чем паркамест. Страна-то маленькая, вокруг одни горы, дороги узкие. Оставить машину, где попало, вообще не вариант, ведь штрафы просто космос. Поэтому платные парковки единственно правильное решение. На парковке Аншлох. Подъезжаете, берете талончик. Наконец-то стоя. Парковка получается на э, въезде в город. Котор. Первая остановка нашего маршрута. Говорят, это самый красивый город всей Черногории, и он начинается прямо за этими стенами. Кажется, это не просто городские ворота, а настоящий портал в прошлое. Один шаг, и мы оказались в средневековом городе, на его центральной площади. Время здесь не имеет значения. Котор живет уже более двух тысяч лет. Он со всех сторон окружен древними крепостными стенами, а также горами, и рекой. Смотрите, какая чистая вода, видно каждую рыбешку. С таким расположением Котор веками был неприступен для врагов. Теперь же он считается городом-музеем под открытым небом. И каждый дом здесь находится под защитой ЮНЕСКО. Впрочем, в этом городе-музее жизнь не замерла. Она до сих пор кипит и бьет ключом. Здесь до сих пор живут местные, здесь течет их жизнь привычным ходом, а туристы лишь украдкой могут подсмотреть за ней. Правда, иногда это не бесплатно. Впрочем, в Которе даже самые банальные бытовые мелочи смотрятся максимально кинематографично. До крыш можно дотронуться рукой буквально. В какой-то момент, гуляя по Котору, возникает ощущение дежавю. Как будто где-то уже видел эти ставни на окнах. Узкие улицы и изящные колокольни. Ну нет, мы не в Италии, мы все еще в Монтенегро. Просто когда-то венецианцы господствовали на побережье Черногории, поэтому и строили по своему вкусу а итальянская джелата – как одно из напоминаний о бывших застройщиках. И э, два шарика в один. Ну что, Леш, вкусно? Лимон. Это вкуснее. Это у тебя какое? Лимон. А вот это а какой? Это шоколад и йогурт. Вот это вкусно. Да. Как и у каждого древнего уважаемого города, у Котора есть свои визитные карточки – вот, например, арка, которая ведет на вершину крепости на горе. Каждый турист считает своим долгом сделать здесь фоточку. Или вот колодец Карампана. В 17 веке был единственным источником питьевой воды, поэтому здесь всегда собиралось много людей. И до сих пор возле колодца назначают встречи. А это еще одна городская достопримечательность. Котики считаются символом Котора. Многим туристам даже кажется, будто город назвали в честь этих пушистых и мурчащих. Впрочем, это не так. В любом случае, местные не против версии про котиков, ведь так и магнитики продаются быстрее такие магнитики по 3 евро. Есть еще по 2 евро. И по одному. Вот такой магнитик купила за 1 евро. Он же спичечный коробок со спичками. Гуляя по улицам Котора, стало интересно позаглядывать в открытые двери. Так мы случайно нашли вот такую необычную церковь состоящую из одной только комнаты в доме. Все, что о ней известно, работает с 2006 года. Место показалось странным, потому что есть ощущение, будто хозяин о нем забыл. Тут же сувениры, тут же иконы. И уж если речь зашла о церквях и храмах, то, будучи в Которе, загляните еще сюда. Эта церковь интересна будет независимо от вероисповедания, потому что на протяжении веков здесь спокойно и мирно существовали две разных концессии. С одной стороны католический алтарь, с другой православный. Так, начиная с 17 века и по сей день в этой церкви, помимо католических служб, Регулярно проходят также и православная. Такое вот единение религий. В Которе можно гулять хоть целый день, но сегодня у нас на это времени нет, ведь впереди следующие городки Бокакотерской бухты. обычной дороги все серпантин кстати по дороге вдоль пухты сложно не заметить такие поплавки на воде это устричные фермы многие владельцы здесь же обустроили кафе любители устриц мотайте на ус погода кардинально разная тут у тебя солнце тут у тебя дождь вот уже точка да? Погода Которского залива – тема отдельного разговора. Проехали буквально 5 километров, но тут уже совсем другая погода. Планируя маршрут, не поленитесь взять зонтик. А то мы не взяли и... Прямо на стоянке у следующего города нас буквально заблокировал дождь. Вон же совсем чистая метка, совсем чистая. Но нет, у нас дождь. Кажется, погода решила нас немного замедлить. Так появилось время, чтобы просто осмотреться по сторонам и проникнуться атмосферой. А заодно и устроить импровизированный пикник. У нас тут печеньки и другие непонятные вредные вещи. В таком режиме прошло полчаса. Час-полтора. В общем, сидим здесь уже второй час в машине. На въезде в город Перрос. Что делать? Вообще непонятно. Дождь не заканчивается. Он льет просто стеной. постоять и уехать, так и не увидев город, это тупо. Стоять здесь еще терять полдня тоже тупо, потому что впереди еще другой следующий город. Самое интересное, что в Перос не доберешься э, никаким другим удобным образом, кроме как машины. вот тут до него рукой подать. Это самый романтичный город вообще Черногории, один из самых-самых. И вот нас отделяет дождь. Вдруг, буквально за минуту, все изменилось. И мы оказались на свободе. Город Перост нас заждался. В самом городе могут проезжать и парковаться только местные, остальные на въезде или на выезде должны оставлять свою машину на платных парковках. Как бы, что мы и сделали, идем пешком в центр, благо недалеко. Посмотрите на эти кадры и вы поймете, почему Перос называют самым романтичным городком Черногории. Ну как остаться равнодушным, глядя на эти пейзажи? Это же будто ожившие фотообои. А после дождя мы здесь, кажется, единственные туристы. Перост ⁇ город крошечный. Здесь всего-то 300 человек живет. Но несмотря на размеры, здесь максимальная концентрация интересного на метр квадратный. Королевские дворцы. Бывшие имения. Старинные соборы. Все это в Перости имеется. Кстати, о соборах. Не поленитесь подняться на колокольню Святого Николы. Там есть что посмотреть. Узкая винтовая лестница. Дальше дорожка еще уже. Как насчет лучшего вида из города Перост? Стоит всего 1 евро, зато сколько впечатлений, вы поднимаетесь на высоту 55 метров и отсюда открывается панорама на 360 градусов. Говорят, это один из лучших видов на залив, на всю бухту. Башня с колокольней святого Николы украшает перст 17 века. Это ее можно увидеть на всех популярных плакатах и открытках о Черногории как живые обои. С высоты перост еще милее. Говорят, чтобы он не потерял свой шарм, здесь запрещено строительство новых зданий. Что разрешается, так это реставрировать старые дома. И то без фанатизма. Но все же те два острова в кадре – главная причина, почему в Перост пачками едут туристы. А такие лодочки ходят регулярно, а стоят билет 5 евро с человека в обе стороны. Обещают приятную прогулочку. Вот сейчас мы одни буквально вип По дороге проплываем остров Святого Георгия. Здесь находится мужской монастырь, и он полностью закрыт для посещения. Мы же направляемся к рукотворному острову Госпа от Шкрипьела или Мадонна на рифе. Мадонна на рифе – одна из главных достопримечательностей этого места. Остров рукотворный, его построили еще в 15 веке и строили более 200 лет, затапливая корабли и кидая камни. По легенде, два брата моряка нашли на рифе икону Богородицы, которая излечила одного из них от тяжелой болезни и с тех пор здесь решили построить церковь. Церковь до сих пор действующая, иногда здесь венчаются пары. Для черногорцев этот остров и церковь имеют особое значение. Они верят в силу этого места. Поэтому горожане пероста и мореплаватели не скупятся на дары. Так в храме Богородицы все стены увешаны тысячами пластин из серебра, бронзы и золота. Над головой люстра из муранского стекла, которая уже 150 лет а перед глазами алтарь из четырех видов мрамора. Ну и, конечно, Перост – это тот случай, когда буквально весь город можно обойти пешком за час. Не отказывайте себе в этом удовольствии. Район маленький, раскинулся вдоль залива, а чтобы увидеть его самые потайные места, лучше всего подняться вверх с набережной. Тогда вам откроются все секреты перышных. Мы едем дальше в город Керцик-Нови. Еще одно сокровище Бока-Которской бухты. В отличие от Пераста, Керцик-Нови по меркам Черногории город большой. Здесь почти 17 тысяч человек живет. Он раскинулся от побережья в горы. Нас же сегодня интересует его историческая часть. В этом городе вместо тротуаров вдоль улиц простираются ступеньки. В старинном колодце до сих пор есть питьевая вода. А из окон собора доносятся звуки классической музыки. Но больше всего у туристов пользуется спросом это место. Часовая башня ⁇ самая узнаваемая достопримечательность города. Башню изначально построили итальянцы, но потом турки умудрились сделать из нее мечеть. Сейчас эта часовая башня ⁇ символ города, откуда удобно рассматривать улицы с высоты. Спасибо. Ну, ничего себе. Форте Маре. Еще одно знаковое для Герцгнове место. Туристы идут сюда за лучшими видами на море и окрестности. Крепость многоярусная. Везде можно походить и позаглядывать. Впрочем, говорят, есть здесь также множество потайных коридоров, ходов и лазеек, о которых мало кто знает. Именно с этой древней постройки когда-то началась жизнь города Герцег-Нови. На протяжении своего существования крепость не раз перестраивалась, поэтому до нас она не дошла в первозданном виде. Но побывать здесь каждому туристу – это просто маст С высоты крепости видно, что в Герцег-Нови есть свой городской бассейн, а пляжи в основном бетонные. Еще видно, что город очень зеленый. За это его даже называют ботаническим садом. Еще в Герцег-Нове множество заведений, где можно вполне бюджетно перекусить. Так, первая попавшаяся кафешка в Герцег-Нове. Вот, например, супы по 3 евро. Мясные блюда, фрикадельки в соусе 4,30, но порции большие, можно брать на двоих. Мы же взяли два кофе, 2,50 за двоих. Взяли кофе и едем дальше. Дело близится к вечеру, и мы должны вернуться в Будву до заката. Правда, сейчас мы находимся на другом конце бококоторской бухты. Хорошо, что есть удобный способ, как сократить путь и сэкономить на дороге в среднем час. Вот такие махины перевозят машины. Паромная переправа каменнере Лепитани это единственная внутренняя переправа в Черногории. Работает в самом узком месте залива. Всего за 10 минут вас доставят на другой берег бухты, практически к Тивату, а оттуда и до вы рукой подать. Такой маршрут подойдет, если вы уже объехали залив вокруг и теперь не против посмотреть на него с воды. Паром – это такой удобный способ быстро и легко сократить свой обратный путь и добраться на этом живописном закате вполне можно было бы поставить точку. Но с Черногорией остановиться сложно, поэтому мы возвращаем машину в прокатную контору и отправляемся пешком из Будвы через побережье к самому популярному закрытому полуострову Монтенегро, чтобы попробовать попасть во внутрь. Продолжение следует.